Всех приветствую на своем канале, и сегодня мы будем проходить игру под названием Control. Ладно, давай начнем новую игру. Пускай будет. Если что, поставил с индикатором времени, так, чтобы вообще знать, сколько идет запись. То через программу, которую записывал, почему-то, не хочет записывать. И переставлял. Вот. И обновлял. И только что нет. This is gonna be weirder than usual. Can't be helped. Да, субтитры, мне кажется, было бы лучше поставить. You called me. So here I am. Да, субтитры лучше было бы поставить. Сейчас поставим, если можно, только будет. I know I shut you out sometimes. I'm always glad to hear from you. It's just that I get my hopes up. So many times it's led to nothing. I found nothing. It's like we live in a room and there's a poster on the wall. We stare at it and we think that's the whole world. The room and the poster. The picture's something nice. A landscape, a famous person. Like in that movie, what is it called? The prison movie. The room's a cell, and the picture, it's different for each of us. It can be beautiful or terrible, but we're all transfixed. But it's all a lie. Something to distract us from the truth. They're lying to us. We're lying to ourselves. The room's not the world. The world is much bigger and much stranger. There's a hole hidden behind that poster that leads to the real world. We all feel safe in that room. But sometimes something crawls out from behind the poster. And the ones that see it happen freak out and try to forget what they saw. I'm here. Why did you bring me here? Hello? Ага, все, мы уже играем, да. Anyone here? Так, давайте параметры. Так. Я где-то видел... Подожди, игровой процесс. Нормально. Я не буду играть через контроллер. Неудобно, мне кажется, будет. Так, а где управление? Это понятно. Звук, дисплей, интерфейс. Вот, субтитры. Давай включим субтитры, если что, так, то... Так, чего хотел? Стоит ли отключать зернистость? Я вот смотрю. Вот просто так смотрю. Зернистость есть. Ладно, давай ставим. Напоминание о запрещенных предметах. Коллекционный предмет. Корреспонденция. Федеральное бюро контроля. Напоминание. Ряд предметов запрещен на территории бюро. Недавние инциденты сделали необходимым вновь напомнить о запрещенных материалах. Первое. Это несанкционированное оружие. Пейджеры. Портативные компьютеры, умные часы, умные телефоны, умные игровые устройства. Все другое умное. Карандаши номер 2. Любые предметы, считающиеся культовым представлением
архетипической концепции, например, резиновые утята, бутылки кетчупа. Все материалы, изучаемые в бюро в рамках следствия, должны доставляться через частные входы. Если вы видите, что кто-либо из персонала вестибюля нарушает данные правила, немедленно сообщите об этом своему руководителю. Вау. Записи нет, дел у нас нет. Мультимедиа у нас тоже нету. Ладно. А сумку можно взять? А тут ничего нету. Ага. На shift, если что-то бегать. Реально, как будто не живой. Как будто вот тут вообще никого нет. О. Internal lockdown in effect. Ну, что-то тут закрыто для эффективности. Все везде открыто, походу. Ну да. Эту печать я видела давным-давно. Я все еще вижу ее в своих снах. Да, стоило включить просто субтитры. Вот. Угу. Еще что-то. Расходы бюро. Крупный подбор персонала, наблюдение, что-то замазано, центр хранений и обработки данных, строительство, мелкий, офисная техника, расходы на уборку, уборка плесени, расходы на благоустройство штаб-квартиры, таблицу с детализацией затрат СМ на странице 5, сравнительную таблицу за 5 лет СМ на странице 9. А у меня нет, кстати, таких уже. Исследованные записи. А, подожди. Умно. А, это Криспань. Прям, ну... То есть shift во время бега для рывка. Нет, это просто прыгать. Ладно, давай посмотрим, что тут у нас дальше. Пойдем сюда. Ну, мало ли, что тут может быть. Федеральное бюро контроля. А тут вообще никого нету. Я искал их столько лет, а они все это время скрывались прямо на виду. А как сесть? Подожди, на С? Нет. Еще что-то можно взять. Отлично. Система безопасности. Акула в его также безопасное разрешение для исследовать стандартному протоколу огонь на поражение удачи. Внимание всем. Ну, видимо, сотрудникам или кому-то. Больше ничего вроде нету. Собственно, кого и что мы ищем? Мы просто исследуем это или что? Федеральное бюро контроля. Здравствуйте. Как вам уже известно, отчеты R4 следует сдать до конца недели. Мы все еще ожидаем их от некоторых сотрудников. Если вам требуется отсрочка, попросите своего руководителя предоставить нам бланк R4.E. Если вы считаете, что освобождены от заполнения R4, вам потребуется получить письменное разрешение от начальника вашего отдела. Помните, отчеты R4 являются обязательными в соответствии с разделом 75.2 руководства для сотрудников. Если для вашего отчета R4 потребуются межведомственные претензии, при необходимости свяжитесь с соответствующим главой отдела. Дарлинг, мисс Маршалл, Сальвадор или Кирклунд. В четверг они будут заняты ежегодным пересмотром политики, поэтому составляйте свой график с учетом этого. С наилучшими пожеланиями, административная команда. Интересно, интересно.
Эй. Hey, excuse me. Эй, прошу прощения. Ах, вот и ты. У меня есть для тебя работа. Помощница уборщика. Но сначала интервью. Иди вон туда, к лифту. Спасибо. Лифт вон туда? Понятно. Очень хорошо. Я Ахти, уборщик. Ты будешь работать на меня. Скажи, что я тебя послал. Если они не помогут тебе, Нин Йохан, он Хельвистон. Теперь работа для топора отнести это за сауну и не успел. Я достаточно подрабатывала в одинокие ночные смены, чтобы... Уборщики Ахти на моей стороне. Лучше, чем кто-то, чем незнакомый. Подумай об этом, новенькая. Но я знаю, о чем ты думаешь. Если здесь есть страшный убийца с топором, то это точно он. Ой, капец. А как же это вот... Не успеваю прям некоторые читать, прям вообще не успевал. Извините меня, но я, правда, не успевал читать. Мне было 11, когда я впервые заглянула на плакат на стене. Мне сказали, что я все придумала. И с тех пор я все время пытался его снять. Поможешь мне? В чем помочь? Какой плакат? Чего? Я ничего не понимаю. Control. Так, лифт открылся. Идем дальше. Мне показалось, что я потеряла тебя. Знаешь, о ком я все время думаю? О моем братике, Дилане. Прошло 17 лет с тех пор, как бюро забрало его. Так, а что у нас тут есть? Давай изучим на всякий случай. Чтобы, ну так, если что... То меньше пропустить. А, не открывается, что ли? Не открывается. О. Миссии. С прибытием в старейший дом Джесси Фейден прибывает в старший дом, штаб-квартиру Федерального бюро контроля, чтобы найти ответы на загадки своего детства. Федеральное бюро контроля. Напоминание. Подготовка публичных материалов. При составлении любых уведомлений о смерти, связанных с АМС, Уиллоу, придерживайтесь следующих рекомендаций. Используемые слова, фраза. На службе его стране, сожалею, гордость останется в сердцах. Слова, фразы, которые следует избегать. Аляска, ножницы, кровь, истекать кровью, потеря, извинения, извините, события. Ага. Ясно. Так. Тут никаких документиков еще нету, так? Ага, ну так приближение. Еще какие-то есть документы. Федеральное бюро контроля. Барбара, не беспокойте меня. Отмените все мои встречи на день до конца недели. Я не могу им доверять. Барбара, никому из них. Тренч.
Ага. Черт. Черт. Хочешь, чтобы я подняла это? Орудие убийства? Серьезно? Подожди, ну нет. Ну, может, не стоит этого делать. Мы вещаем изнутри пирамиды. Другое. Только директор может пользоваться предметом. Пистолет, меч специально не заполнены. Ваша заявка будет обработана. А вот и плакат сняли со стены. Предметы силы могут быть причиной, если следствие МС альтернативных мировых событий вторжений в нашу реальность. Табельное оружие. Прекрасный образец предмета силы, ставшего неотъемлемой частью бюро. Ставший неотъемлемой частью бюро и ключевым компонентом в программе по отбору идеального кандидата. Это наш вариант русской рулетки. Выйдешь победителем, только директор может привязать табельное оружие и жить, умереть. Это ваш ритуал испытания. Необходимо выбрать, чтобы быть избранным. Только посмотрите, где я? Что мы делаем? А знаете, на что похоже? Жвачка, полироид. Все, ничего из перечисленного. Это концепция татуировки, которую мы видим в твоем сознании. Табельное оружие. Это... Что это? До свидания. Не тронь меня, пожалуйста. Спасибо. О, оружие. Тот же пистолет. Управляй оружием. Домом. Так. Теперь у меня есть пистолет. Ой. У меня превосходная меткость, так что все нормально. Все так и должно быть. Пока табельное оружие не использует боеприпасы, оно восстанавливается автоматически, да? Сейчас большой бой, да? Или мне так кажется? Можем меня не трогать. Не, постреляй отбой просто, пацаны. О! До свидания. Мы владеем оружием вами. Совет назначает вас. Поздравляем, директор. Что-то приближается. Угроза. Нападение. Директор должен спасти бюро. Вы слышали это? Это тот мертвец, когда пирамида заговорила со мной. Пистолет живой. Знаешь, я рада, что пришла сюда. Похоже, снаружи все угомонилось. Надеюсь, там безопасно. Знаете, что единственное мне не нравится? Единственное, что очень быстрая смена вот этих диалогов.
Так, тут можно что-то изучать. Тут вроде ничего такого интересного. Ох. Что это такое? Этого нельзя. Чересчур. Этого нельзя допустить. Вышло. Этого нельзя допустить. Ненависти. Этого нельзя допустить. Из меня. Этого нельзя допустить. Что? Этого нельзя допустить. Этого нельзя допустить. И этого нельзя допустить. Тебе удалось это остановить. Ты... Спасибо. Это было... чудовищно. Иди к черту. Подожди перезарядочку. О, не дядь. Не стреляй, а. Все. Так. Полевое исследование сущности ИИСов. Зараженный ИИСами охранник. Конфиденциально. Резюме. Бюро имеет большое количество сотрудников внутренней безопасности. ИИСы быстро воспользуются этим фактом. Охранники ИИСов применяют винтовки установленного образца в компоновке Булап, использовавшиеся ими до заражения, в то время как охранники в бронежилетах используют дробовики. У них не наблюдается параестественные способности, за исключением того, что некоторые охранники ИИСов защищены плотным щитом резонанса ИИСов, способным останавливать пули. Является ли данный щит результатом длительного заражения ИИСами? Достигают ли ИИСы истечения времени и зрелости в телах органических носителей? Требуется больше данных. Являются ли целью ИИСов люди с боевой подготовкой? Обладают ли ИИСы дополнительным уровнем осведомленности? Используют ли они носителей для задач, для которых те подходят лучше всего? Прошедшие боевую подготовку носители резервируются для боя. Все это вопросы на будущее, хотя очевидно то, что зараженные люди сохраняют знания об использовании своего оружия. Полный отчет в файле, о каком неизвестно. Фотографии есть, да? И дела. Что у нас есть? Табельное оружие. Процедура хранения. Специальной процедуры не требуется. Описание... Как? Параутилитарность. Форма предмета изменчива. Когда предмет привязан, он позволяет параутилитам... Что-то скрыто. Привязку к данному объекту должны осуществлять лишь лица, претендующие на должность. Предмет определяет, является ли. В случае отказа претендент уничтожается. Процесс диктуется, но критерии неизвестны. Происхождение. Предмет был обнаружен в старейшем доме, в комнате, где сейчас располагается кабинет директора. Популярная гипотеза, множество форм за всю историю. Мьёльнир, Экскалибур, Варунасатра. Все оружие, которое что-то там, своих владельцев. Если предметы силы представляют собой взаимодействие сил, основанных на коллективном подсознательном, то может быть первоначальным проявлением того события. Если это так, для получения более подробной информации, смотри презентацию доктора Дарлинга 11.1. Мультимедиа. Ага, ну это мы видели уже. А ничего не появилось тут новенького? Нет. Нет. Она вообще куда? Так и должно быть. Видимо, так и должно быть.
Засекреченная линия. Что это? Кто это? Телефон прямой связи, говорит мертвец. Ладно. Не стреляли на подал, спасибо. Все? Надеюсь, что все. Ничего не происходит. Это все? Вроде бы все. Персональный мод. А, что? Подожди. А что это? Усиление энергии. Энергия плюс 6%. Неплохо. Что это? Акула, его также безопасное разрешение для исследования. Ага. Подожди. Новые. Конфиденциально для Маршал. Мы проверили предполагаемое АМС в Дулуте. Там ничего не было, как и в случае с пожаром в доме, который мы проверяли накануне. Как и в случае с поломанной сушилкой для одежды, которой мы занимались до этого. Скажу честно, моя команда уже сыта по уши этими пустышками. Нам нужен более надежный способ распознавания настоящих АМС. Ну или хотя бы вы производите какую-то ротацию полевых агентов. Как бы там ни было, мы собираемся проверить следующий объект в нашем списке. Ферму Широмана. Надеюсь, там мы найдем что-нибудь интересное. Искренне Кинам. Ладно. Ладненько. Вот. У меня вопрос в другом немножко. Что тут тоже могут быть документы. Вот, пожалуйста. Федеральное бюро контроля. Резервирование столика для ужина на 19:00 в Чес Хэмбере. Жена встретит вас уже там. Не опаздывайте. Цветы ждут вас у администратора в вестибюле. Помните, ей исполняется 46 лет. Вот так. Can't find your office. Вот так люди сидят и работают. Может быть, это удобно, а может и нет. Вроде больше ничего нет. Или есть? Вот, пожалуйста, еще. Пункты повестки дня для следующего совещания руководства. Повышение расхода на реагирование на АМС. Новости о мероприятиях по ликвидации плесени. Предстоящий ежегодный пересмотр окладов, необходимость найти и утвердить нового поставщика фильтров для кофе. Приходите, подготовившись. Спасибо за уделенное время. Да, на здоровье, как говорится. Проблем-то нет. Ага, еще документики. Напоминание. При неожиданном сдвиге задания выполните следующие шаги. Первое. Найдите в помещении измененные предметы или предметы силы. Отнесите их в ближайшее убежище. Третье. Дождитесь, пока сотрудники бюро найдут вас и предмет.
Если поблизости нет измененных предметов или предметов силы, обратитесь к своему руководителю через ближайший и дождитесь дальнейших инструкций. Благодарим за внимание. Там через, ну, какое-то устройство, которое можно связаться. Ладно. Да, вот так можно пробить. И ничего не будет. Ладно, нам... А может нам сюда? Центральный отдел. Опять этот шипящий звук, который уже... Исы. Их шипение проникает в каждую щель здесь. Исы твои враги? Ладно, теперь это наши враги. Этот звук заразен, он проникает в голову, словно выводящий из себя мелодия, которую ты напеваешь снова и снова. Ну туда больше тут ничего нету. Ладно, нам, значит, сюда. Ну да, ломайся. Еще купим, еще поставим. Федеральное бюро контроля. Как вести себя со случайным посетителем вестибюля? Начните со следующего. Добро пожаловать в Федеральное бюро контроля, созданное в 1964 году в рамках мероприятий по укреплению правительственных отношений. Мы гордимся тем, что служим Соединенным Штатам и их народу, стремясь к прозрачности и совершенству во всех аспектах инфраструктуры нашей уважаемой нации. Если они уйдут, задайте им следующий вопрос. Вы здесь кого-то ищете? Вы из Нью-Йорка или просто визитом? Как вы нашли это место? Если их ответы достаточно безобидны, объясните им, что это объектное федеральное учреждение и что им нужно уйти. Если ответ кажется справедлив, сопроводите этого человека в отдельную комнату. Затем проведите психологическую оценку по Гуннарсу. Если их ответы находятся в допустимых пределах отклонений, СМ представленный оценочный лист, тогда немедленно помните, излишней подозрительности не бывает. Ну да. Еще. Резюме. Как полагают, городские легенды влияют на создание измененных материалов, но также способны диктовать характеристики альтернативного мирового события. Городские легенды рассматриваются в качестве современной эволюции архетипов Юнга. Мы признаем определенные, раскрытые нашими собственными и популяризируемыми нашими средствами массовой информации, которые... Кроме того, мы доказали, что городские легенды могут быть даже искусственно в популярной культуре, используя подготовленную нашим бюро телевизионную программу «Антиологию». Как только семена посеяны, человеческое воображение усугубляет подробности. Некоторые проестественные явления содержат четкие элементы из популярного фольклора. АМС, происходящие лишь в... параножниц, потребляющие людские через два прокола на... Эти подробности, живущие в умах столь многих, получили силу через веру. Городские легенды — это не просто истории для детей, это параестественные реальности, ожидающие своего появления. Полный отчет в файле 4.93.69.42. Ладно. Ничего не вижу. Туда нельзя. Ладно. Да дальше. Не запрыгивают.
Ой. Ой, он задел меня. Ой, хпшек-то мало осталось. Не, меня убили, мне кажется. Ну вот и первая смерть. Да. Надеюсь, не придется ничего собирать по новой. Hissing sound that tried to invade me earlier. The hiss. Burrowing into С кайфом everything ничего in не this пришлось place. собирать. Is the hiss your enemy? Alright, it's our. Первый. А это издевательство уже. Да, там я понял уже более-менее как играть. Ага. Вот этот дурачок. До свидания. Враг. Заражение. Распространяется. Куда дальше? Очистить точку с... Помоги мне. Ну вот, другое дело. Обалдеть. У тебя получилось. У нас получилось. Эй. Вы меня слышите? Вы еще с нами? Бюро? Ваш разум в порядке? Куда надо? Опять сюда, что ли? Пожалуйста, поговорите со мной. Мы видели, что вы контактировали с зараженными агентами. Пойдем наверху посмотрим. Я могу выйти, там не опасно. О, еще сила какая-то, что ли. Что это у нас? Память дома. А что это? Активы. Ну да, я лучше, наверное, восстановление здоровья себе поставлю. Это будет получше, наверное. Ну, тут ничего не будет, да? Или будет? Нет, вот тут ничего нету. Ну, вниз, что ли, или что? Нет, куда? Так, конфиденциально для Маршал. Мы проверили предполагаемый МС в Дулуте. Там ничего не было, как и в случае с пожаром в доме, который мы проверяли накануне. Как и в случае с поломанной сушилкой для одежды, которой мы занимались до этого. Скажу честно, моя команда уже сыта по уши этими пустышками. Нам нужен более надежный способ распознавания настоящих АМС. Ну или хотя бы произведите... Прикиньте, я читаю то же самое. Послушайте, я знаю, что вы не можете контролировать сдвиги, задания, но уборная для руководства отсутствует тут уже как несколько недель. Я 3 года рвал задницу на посту в
Исламабаде и заслужил право на нормальный нужник на работе. Если не можете вернуть его, то хотя бы узнайте, куда он пропал. Родригес. Туалет украли. Понимаю. О, еще что-то. Материал. Материалы какие-то. Что это вообще такое? Ага, ну это радио чисто. Еще документики. Так, бюро имеет большое количество сотрудников внутренней безопасности ИС и быстро воспользовались этим фактом. А нет, опять тоже что-то было. Старейший дом накладывает определенные ограничения на наше бюро, но самым ограничивающим из них является невозможность использования определенных технологических инструментов. Старейший дом не позволяет устройствам принимать или издавать какой-либо сигнал. Радиоволны являются единственным видом передаваемых сигналов в старейшем доме, и даже они часто ненадежны. Если принять во внимание силу коллективного бессознательного, возможно, что некоторые элементы технологии слишком новые в культурном для старейшего дома, чтобы их аналогичным образом известно и то, что эти предметы превращаются во вместилище измененного состояния. Технология может развиваться слишком быстро для того, чтобы имели место. Современные технологии имеют тенденцию исчезать и разрушаться, иногда довольно бурно. Агенты получали ранения от сотовых телефонов, взрывавшихся в их карманах при входе в старейший дом. Полный отчет в файле 4.19.19.35. Интересно, интересно. У меня нету. Опа, еще ящик. Память дома. Материал. Ну, какие-то материалы собираем, а что, с одной стороны, неплохо. Мне вообще все такие игры почему-то нравятся. Закрыто. А где ты хоть что-то бегаешь, что-то там собираешь? Так, мне очень интересно. Еще ящичек. Материал. Так. Подожди, а мы тут были, да? А мы отсюда вроде бы и пришли. Так, ну да, вот здесь я точно был. Вот здесь я не был. Нет, закрыто. А что нужно? Опять F нажать? А нет. Я даже передать не могу, как я рада взаимно. Я Поуп, Эмили Поуп, помощница доктора Дарлинга. Моя очередь. Солдатей. Джесси просто посетительница. Я должна была соврать. Черт. Вы новый директор? Подождите, мы выходим. Директор Фейден. Зови меня Джесси. Ладно, Джесси. Я Эмили. Каким-то образом это враждебная сила, эти ИСы. Да, неплохо звучит. Каким-то образом ИСы проникли в здание, заставили. Я раз придумала для них официальное название. ИСы похожи на звук ядовитого газа, вырывающего задание полностью изолирования. Эта зараза распространяется всюду и поражает каждого, кто не носит рук. Но как ни странно, кроме вас. Вы директор, и это по определению делает вас особенным. Очевидно, Тренч больше не директор.
Простите, я слишком много болтаю. Вся эта ситуация, это для меня чересчур. Тренч мертв. Застрелен. Ах, я нашла его тело и пистолет. Сказать, что это было похоже на самоубийство? Табельное оружие. Еще, хоть это может показаться странным, он иногда является мне говорит разные вещи. Это трудно разобрать, но он сказал мне очистить точку контроля. Оттеснить Исов, а потом вся компания. И вы сделали это? И вошли в изолированное здание, в котором так просто не попасть еще до того, как... Но как? Я пока не готова рассказать про тебя. Меня впустил уборщик. Здорово. Блин, да это просто невероятно. Это... Я не могу даже. Джесси, у меня миллион вопросов к вам. А у вас, наверное, еще больше. Что-то вроде. Вы знаете моего брата Дарлана? Пока нет. Но есть кое-что, о чем я хотел бы вас сначала попросить. Если вы очистите от заражения точку контроля, тогда, возможно, удастся исцелить зараженных, находящихся под влиянием ИИС. Если это возможно, наши шансы значительно возрастут. Эмили Поуп. Мы с ней не знакомы, но она уже мне нравится. Она прямо противоположность близкому бюро, которое я виню за случившееся. Моим братом. Но пока не могу ей доверять, ведь она часть бюро. Да. Я попытаюсь. Я имею в виду и тебя, конечно. Мы попытаемся вместе. Так, ладно. Ты поможешь? Нам уже приходилось это делать. Изгонять Исов. Документики. Их никак. Точка контроля — это место в старейшем доме, которое бюро считает важнейшими узлами. Если вокруг точки контроля установить гармонизаторы в порядке, то область вокруг точки не будет претерпевать непредсказуемые сдвиги. Такие точки контроля обнаруживаются. Для чего необходимо обеспечить передачу импульса без помех в радиусе 11 метров при помощи. Многочисленные исследователи пытались понять точки контроля, называя их нервными узлами или уязвимыми точками старейшего дома. Общим фактором в этих теориях является то, что точки подвержены внешнему воздействию. Это позволяет нам стабилизировать старейший дом и работать в нем более уверенно. Теоретически эта технология может быть экстраполирована для стабилизации старейшего дома полностью, но тестирование показало, что определенные части здания отказываются. Полный отчет в файле 7.25.27.88. Все, дальше нельзя, да? Так, я считаю, что на этом стоит закончить нашу серию. Да. Всем огромнейшее спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, комментируйте. Всем пока.